Как обычно, сборы начинаются с экипировки и подготавливания мотоцикла. Я проверяю такие базовые вещи, как колеса, цепка, вообще горят ли фары. То есть, все, что нужно, такое базовое, дабы помыть. Сейчас поедем до МОВ. Где он находится вообще? Я на самом деле не знаю, в правильный МОВ я еду или нет, потому что их по Куэнке несколько. И я не знаю, точно ли этот. Мне говорили, что есть в терминале, где автобусы, то есть наземный транспорт. Но хрен его знает. То есть, если делают, то должны делать, по идее, везде, а не только в каком-то одном. Короче, вот я не знаю. Сейчас будем разбираться. Ехать еще 5 минут. Не успела. Вот. Самое сложное в иммиграции — это вот эти вот все структурные, документальные проблемы, когда ты с этой точки зрения не понимаешь язык, и тебе нужно пытаться как-то объяснить, а переводчик тоже не всегда корректно это все переводит. Вот это самое сложное. Все остальное, там, что купить, это, со временем приходит, со временем ты находишь нужные для тебя места, магазины, и это не проблема. Но документальная проблема, она есть в каждой стране, и в каждой стране свой язык официальный. То есть в англоязычных странах, например, да, проще, потому что там официальный английский язык. Но если ты в какой-нибудь типа Таиланде, там что-то с документами делать, такое себе. Едь. Сейчас мы быстренько проедем тут везде. И надо речи. Ага, так, и где-то здесь должен быть этот МОВ. 300 метров. МОВ, вот он. Так, как туда попасть? Можно ли? Да подожди ты. Такс. Сюда, наверное, мотоциклы. Я вот поставлю. Я же хуй потом его вытащу. Так вот с краешку. И чтоб вообще больше никто не влез. Ну что, пойдем узнавать, можно ли здесь сделать номера. Наверное, сразу через переводчик напишу, через GPT, чтобы меня уж точно наверняка поняли. Так, ну что, я побыла в МОВ. Мне сказали, что они тут не делают, что нужно ехать в терминал, там, в тот МОВ. Но в прошлый раз мне там сказали, что они не делают, и нужно в Пауто ехать. То есть в город, который находится по карте в часу езды от Куэнки. Ну и получается, ничего не остается, как поехать туда, потому что на самом деле я уже устала от этих бесконечных поездок, выяснения, где же все-таки делают. А непонятно, где делают. Всех делают в разных местах. Поэтому сейчас по красоте поедем.
Тут скверики. Смотрите на вот эту машинку. И здесь на самом деле таких очень много. Вот это именно анонсирует какие-то представления, но вообще таких маленьких вот жуков очень здесь много. Удивительно, мне даже не посигналили. Обычно, когда зеленый загорается, сразу бип-бип. Прошла эта доля секунды, а ты не едешь. Как это понимать вообще? Ага. Школа. Здесь школы очень похожи на американские, то есть они достаточно открытые, чаще всего большие территории, то есть большие стадионы, и дети вне урока могут выходить на улицу, то есть они, по сути, вне урока всегда находятся на улице, и могут играть, бегать, то есть там в мяч играть, все, что хотят. Многие дети, если еду свою приносят, они просто садятся на травке и кушают. То есть это тоже, ну, как по-американски идет. В России чисто вот решетка, попробуй выйди во двор, все, тебе пипец. Там очень все жестко с этим. При том, что Россия достаточно безопасная страна в сравнении с Эквадором. Но в Эквадоре, ну, также есть вот эти заборы все, и чаще всего они прям, ну, не сеткой, они чисто с кирпичной кладкой, чтобы дети наверняка никак не вылезли, не пролезли, чтобы к детям никто не вылез, не пролез. Ух ты ж. Это махина. Я боюсь за них немножко ехать. Речка опять обмельчала. Дождей не хватает. Сейчас будет поворачивать и будет страшно. Надо мне отъехать назад. Все, пропустил чувачок, молодец. Где магазины? То я не завтракала. Мне нужен магазинчик. Там, скорее всего, будет какая-нибудь типа кафешки от местных. Я так думаю, но я не уверена, рисковать не хочется, потому что на голодный желудок ездить неприятно. Так. Косметология. Почему здесь нет магазинов? О. Ой. Так, ну что, мы включим сейчас музычку поинтереснее и сходим в магазин. Ага. Нужно какой-нибудь крепеж сделать, который просто снял и пошел. Сейчас хотя бы что-нибудь надо взять. Йогуртики. Так, вот это возьмем. Вот это возьмем. Нет, вот это. И печеньки. Печеньки, булочки. Может, тут есть пан какой. Ой, кись.
Buenos días. Такс. Ой, у нас еще кошка спит. Привет. Так, салфетки есть. Напиток взяла. Типа хлеба здесь нету. Так понимаю, нужно будет взять печеньки какие-нибудь. И все. Я говорю, брать, не знаю, можно мармеладки, наверное, взять какие-нибудь. Вот такие. Я возьму орех, все. Muchas gracias. Buen día. Такс. Тут мороженое еще было, ну ладно. Складываем еду в кофр, потому что у нас они пустые. У меня нет ни палатки, ни спальников, ничего. Я вообще лузер, который даже не может переночевать в горах. Эх. Нужно найти, получается, тех, кто мне даст палатку. Осталось всего 23 минуты. Ладно, мы из города выехали, сейчас будет все это побыстрее. Так, ну чё, погнали. Так, нам налево. А еще я перестала бояться полиции. В России пока была, это для меня было, ну, прям кошмар. А здесь они очень такие дружелюбные. И когда меня в прошлый раз останавливали, я камеру эту не подсоединяла. У меня есть чуть-чуть отрывок. Полицейский такой, типа, номера, все дела. А я вот только забрала сегодня документы все. То есть у меня ни номеров, ничего. И я такая... Ну вот, у меня все документы, пожалуйста, да, мы пообщались. Он спросил, почему вы в Эквадоре, откуда вы, где учили испанский, то есть это все. Я ему говорю, что мне, ну, очень нравится Эквадор, мне нравится здесь природа, я себя комфортно чувствую. И спросила, где можно сделать номера. Говорю, вот я только забрала документы, где я могу их сделать. Он такой, ну, он объяснил, я такая, окей. Он такой, типа, поехали за мной. Я поехала за ним. Ой. И он меня привел в канцелярию.
И это сам разобрался там с продавцом, сказал, сделайте мне ламинирование вот этих временных документов. Тут вообще не как в России. Здесь, получается, я купила мотоцикл, мне сделали, ну так как он из салона, мне сделали документы салон, без нотариуса, без этого всего, потому что салон, ну, по сути, официальное заведение, и там вот это вот все не надо. А здесь, если покупаешь бэушные, ты покупаешь только, это получается через процедуру нотариальную, эту всю, то есть нужно заверить документы, договор на куплю-продажу. И потом ты идешь в МОВ, делаешь документы, оставляешь свои вот эти все данные, и по готовности тебе выдают временные документы, временный номер. Я не знаю, если честно, номер потом этот сохраняется или нет, но вот пока он у меня, получается, ламинированный, просто бумажка ламинированная. Вот, и что? И получается, ты ездишь 4 месяца по временным правам, номерам. Я не знаю, почему 4 месяца. То есть я купила в феврале мотоцикл, мне документы в феврале выдали. И мне, получается, вот только 16 июня нужно будет получить металлические, постоянные, эти перманентные. Вот. И дальше я получаю, получается, вот эти постоянные, и как бы все. Я надеюсь, что я их получу, потому что если нельзя сделать раньше. Я поехала через месяц, думаю, ну, прошляпила, сейчас сделаю. Вроде как они действуют долго. А поехала через месяц узнавать в МОВ, типа, как получить постоянные. Они такие, нихера, приходи через 4 месяца в июне, когда у тебя они закончатся. То есть, ну, ты не можешь получить раньше времени металлические вот эти номера, пока не истекут временные. Я не знаю, либо они так долго их делают, либо еще что. Ну, как бы, ой, ямка. Ну, вот я не понимаю, либо они вообще сделают в тот момент, когда я приду. То есть, ну, для чего вот эти временные? Они тратить попросту реки... Это ослик? Это был ослик? Нет, не ослик. Это пони, наверное. Вот. Виды. Красота. К чему я? Либо я приду, и они мне прямо на месте сделают номера металлические. То есть, ну, я не знаю, я вообще не понимаю. И как бы, что делать дальше, я не знаю. И как будет дальше, тоже не знаю. Но обязательно напишу статью, не знаю, где-нибудь на Яндекс Путешествия, либо на... А где я пишу обычно? Я не помню, где я пишу. Ну, короче, вот. И где поэтапно расскажу это все. Но по факту, если ты покупаешь новый мотоцикл, новую технику, тебе не нужно ничего делать, за тебя все сделают. Я последний раз на дальняк ездила в России 3 с лишним года назад. И то это был не совсем дальняк. Мы ездили до Орла, то есть без ночевки, без вот этого всего. Просто компании собрались, там человек 6. И поехали до Орла поесть пельмени. Так что это первое, можно будет такое можно сказать, мини-мое приключение, когда я целенаправленно еду куда-то, в надежде, что меня не ограбят, потому что, ну, блин, это Эквадор. Вся Латина, она небезопасная, особенно когда ты один, и когда ты ездишь куда-то один, тем более ты девушка славянской внешности, как бы уже риск намного больше. Вот, и как бы я надеюсь, что будет все хорошо, потому что это все-таки Куэнка, это
это туристические места, туристическая дорога, и я очень надеюсь, что будет все хорошо. Потому что я даже никому и локацию свою не скинула, а надо было бы. Ай, какая красота! Лошадка. Счастливое путешествие. Feliz viaje. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Я так понимаю, до того места это одна единственная дорога. И здесь на всем протяжении особо ничего не будет. Я заправилась? Да, я заправилась. То поехала бы, блин. Я бы хотела вот туда вниз спуститься, но, скорее всего, там частная территория, и, то есть, ну... Альпака! Смотрите! Это альпака! Лама, альпака, я не знаю, ну, короче, вот это вот. Просто гуляет лама. Чем отличается лама от альпаки? Я когда-то читала, но я не помню. Цветом, размером, шея более вытянутая. Так, а вот тут я хочу остановиться. Блять, машина. Ты ж меня увидишь. Смотрите, там водопад. Зачем они так быстро ездят рядом со мной? Так, что, погнали? Все быстрее, пока сзади нас не догнали. Догнали. Лошадка. Тоже разные фонтаны, водопады. Но здесь уже так, ну, видимо, мы где-то рядом. Потому что здесь куча всего. Молодцы. Здесь можно остаться. Хостелы есть. Можно остаться на ночь. Здесь рыбку, кстати, много рыбы продают. Либо рядом где-то рыбная ферма, либо в речке ловят, я не знаю. В речке это сомнительно, хотя она тут, ну, вроде не сильно быстрая. Вот эта дорожка, которая на обочине, она идет для велосипедистов. То есть по вот этой дороге ездит очень много велосипедистов. Причем велосипедисты, они, ну, уже в возрасте. Так. Круто, поверните налево. Тунц, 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 тунц. Когда уже этот поворот закончится, мне голову сносит.
Немножко напоминает Турцию, вот эта дорога, когда мы пытались доехать, когда... Что ты дрыгаешься? Когда мы пытались доехать до Грузии. Нас на Сарпи, когда не пустили, мы ехали. Блять, звуки какие-то странные, ладно. Когда нас не пустили на Сарпи, мы пытались поехать на другой проходной путь. Как он правильно называется, я не помню. Церковь тут где-то. И вот там такие же были примерно виды. Но на машине было это страшнее, чем на мотоцикле, потому что очень много узких поворотов, разворотов. И нужно было как-то вот при этом смотреть, чтобы машина там на тебя не въехала, встречная. Buenos días. ¿Necesita pagar? No, gracias. Платить не надо. Так, это получается уже как заповедная часть заповедника ламы. Блин, как мне нравятся эти таблички ламы, они такие милые. Так, значит, здесь мы можем увидеть, по идее, уже всякое. Вот гора, и вон гора, и вот гора, а это знак. Так, нам еще ехать 2 минуты, мы, получается, уже где-то рядом. И... Апс. Водичка. Мы где-то рядом. И нужно будет, может быть, где-нибудь из того, эти, как их, забыла. Можно будет на обратном пути там на горку залезть и пофоткать, как это все с высоты выглядит. Потому что на гору я сегодня не полезу. У меня абсолютно не тот образ, скажем так. То есть у меня не та обувь, я не смогу в ней по горах, в ботинках, они достаточно жесткие. Не сбейте меня, пожалуйста, там. Я видела, едет большая машинка. И тут крутой поворот. Они любят летать. Нужно будет еще найти место, где можно пофоткаться. Я камеру не взяла, фотик не взяла. И поэтому это будет на телефон, на профрежим просто, и все. И селфи-палку я не взяла. То есть я вообще какая-то поехала максимально неподготовленная сегодня, потому что я давно нигде не ездила, и я не помню, что надо брать вообще. Я взяла камеру, взяла микрофоны, и все. И поесть. И зарядку для телефона. Мамма мия. Como hermosa. Muy hermosa aquí. Yo no puedo. Yo quiero vivo aquí en montañas. Porque aquí muy hermosa, muy tranquila. Y necesito hacer foto. Dice que pueda. Pueda aquí, stop. Poco. Acá. Ya.
Интересно, почему нельзя? Там еще выше есть. А что выше? Нужно посмотреть. Я не знаю, будет ли там что-то. Но это так красиво! Красиво. Мирадора — это типа смотровая. Дальше озеро будет. Вот мы поедем еще дальше к озеру. Это 5 минут. А я сейчас пойду пофоткаю. И только посмотрите на эту красоту. Это как бы смотровая, но ее закрыли здесь. То есть, ну, в теории можно на мотоцикле проехать, но я одна, и я не справлюсь. Вот так вот. Я доехала. У-ху. Тут еще есть какие-то памятки, какая-то информация. И все равно не пойму, что там написано, наверное. Ну хорошо, есть картинки. Вот. Костер нельзя. Из машины выходить можно. А падать на машине нельзя. И с собаками, получается, наверное, писать им нельзя тут. Это какая-то история. Какие-то нормы, не нормы. Возможно, рута, я не знаю, что это такое, но здесь вот есть. Пасура. Красиво. Цветочки вон красивые. Так, ну мы, в общем, едем сейчас выше. Не знаю пока. Ехать 5 минут, и мы будем на месте у озера. Я не знаю, сколько раз я это уже сказала, но я не знаю, что я вставлю именно в видео, поэтому я повторяю и повторяю это опять и опять. Поехали!
Ну что, мы на месте. Получается такое озеро. И оно здесь не одно, здесь еще много есть маленьких озер. И к ним, получается, стекаются водопады. Там есть место, куда, блин, заехать можно было. А я вдоль трассы остановилась. Сюда вон путешественники приехали с домами на колесами. Мотоциклы тоже с куфрами, то есть они откуда-то не близко ехали. Тореадора. Это название? Нет. Сейчас посмотрим, что там за информация. Я, получается... Ага, это вот это все национальный парк. И я вот здесь, где вот эта точечка. И он такой достаточно большой. То есть мы на совсем малой части. И побывали, посмотрели очень мало. Значит, здесь можно рыбачить, между прочим. Кемпинг можно смотреть на птиц. Контроль есть, трекинг, пешие прогулки. Нельзя с собаками, плавать нельзя, пить нельзя. В общем, все такое. Так, сейчас идем, получается, к самому озеру. Вот я же говорила, здесь есть лесенка. Вот лесенка. Это проверка воды какая-то, термометр, гидрометр, плювиометр. И здесь можно скачать приложение и это все протестировать, посмотреть. Интересно. Выглядит очень круто. Я думаю, что тут можно немножко поснимать. Видео какое-нибудь записать на память. Там есть пляж, то есть можно туда спуститься, порыбачить, посидеть. То есть, ну, просто отдохнуть, такой как пикничок. Но при этом здесь нельзя жечь огонь. Вон там сидит рыбак. Вот он. Он туда-сюда спускается, видимо, следит за удочкой. Правда, не знаю, как он со скалы так быстро спускается. Вот. Погода сегодня, в принципе, хорошая. Солнце, как обычно, жарит, но при этом ветер холодный. То есть без шапки так прохладно, но при этом в куртке очень жарко. Так, все. У меня замерзли уши. Я пойду на следующую тропу. И надеюсь, там будет не открытая местность, а то будет, ну, как бы холодно. Я уже уж не чувствую. И нужно будет, не знаю, шлем, наверное, одеть.
Сейчас пойдем по вот этой тропе. И интересно, что там будет. Возможно, вон там рута первая. Тропа. Скорее всего, нужно будет куда-то отсюда подальше уходить, чтобы водопад увидеть. Но сегодня я не пойду. Скорее всего. Хотя кто его знает. Короче, все. У меня из-за ветра очень обветрились губы аж до корочки вон. И поэтому я одела шлем, я одела маску. И это буквально за час. Вот обветрилось все. И солнца нету. Из-за этого прохладнее стало. И сейчас, в общем, буду возвращаться обратно и где-нибудь, может, в кафешке остановлюсь. Так, все, возвращаюсь к мотоциклу. Это было сложно подниматься, но в целом очень тут здорово. Сюда нужно приезжать с семьями на пикник, отдыхать и много гулять, потому что троп здесь много, а разнообразных видов еще больше. Я уже почти вернулась в Куэнку, но решила заехать вон туда, к ламам. Мы их проезжали в ту сторону, и там есть ламы. Я не знаю, к ним можно подойти или нет, но я хочу. И вот сейчас хочу подъехать, поснимать их. Если, конечно, будет можно. Вон они стоят, ламы. Там овраг, я не буду уже идти, пугать их. Но я их поснимаю, пофоткаю. Красавцы какие. Там ослик есть. Смотрела, что это. Вон там есть отель. Вон там ресторан, типа бара. Но там цены какие-то конские. Там за напиток $20. А вон там конюшня. Вот. А вот это чоколатерия, ну, типа, это всякие десертики продают. Поэтому я туда не поеду. Мне вот это вот было интересно. Вот только вот это, ламы. Остальное там на ферму, на конюшню я на другую съезжу. Так что вот как-то вот так. Под горой прям. Прикиньте, камень свалится какой-нибудь. И это ж как бы все. Страшно. Вот такой тут вид кафешки. Там внизу речка вон течет. Так, ну смотрите, вот. Вот это салмон, забыла как. Ну, типа за комбо $10. То есть тут картошка, салат, еще что-то в фритюре. Десерты вообще дешевые. То есть, ну, в принципе, по ценам окей. Сижу я, а там гуляет лама. Вон она за кустами. Лама. Почему я не пошла в следующее кафе? Как бы, чтобы вы понимали. Вот это стоит $10. Рыбу только что выловили, почистили, пожарили. Этот салмон. И вот, $10. Меньше 1000 рублей. В сравнении, да? Я, наверное, сейчас еще и домой с собой повезу. Вот эта речка, получается, идет в Куэнку. То есть вот туда далеко.